Разговаривал че, че с пацаном. Представляешь, оказался соседом моим. Я с Ленина, а он с Ильинки из Якутска. А, вы из Якутска? Да. А вы откуда? Я с Бурятии. Ну, в общем, недалеко. Относительно. В масштабах. Ну да, относительно. В нашей масштабах нашей страны. Да. А лет сколько тебе? Мне 22. 22 уже в армии отслужил? Я служу вот как раз. Ты в Бурятии служишь? Нет, я служу то солнечный, ну в Москве, подмосковье. Хорошо, ты устроился службу дисципраторную. Да, я бы не сказал, что хорошо. Еще не будешь я на ко в коптерке сидишь, да? Ну сейчас сижу, да, но я уже год отслужил, уже год и два месяца. А, в смысле это дед? Ты это имеешь? Да я. Ты это имеешь? Нет. Ты это имеешь иду да? Скоро суд будет. Год и два месяца. Это, это тебе, дорогой, можно уже контрактик подписывать. Может, все-таки да? Нет. Не, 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 не. Ну, что так, Родину уже защищать необходимо? Согласись. Как? Согласись, как? Да, да, но я домой больше хочу. Ну, домой все хотят. Ну, это да. Ну, а куда же ты, защитник? Защитничек. Mm -hmm. Асфальтободитель. Вот ты посмотри, какие они все, патриотические, асфальтободители, защитники. Ленск, Новый Орлеан. Кто ты, Вань? Молодец, хорошее начало, креативненький парень. Кто ты, Вань? Да это уже неинтересно, второй раз повторяешься. Но начало хорошее. А откуда сам? Я в Штатах живу. Сам родился в Украине, но с 8 лет в Америке живу. А сейчас у тебя сколько? Двадцать А ты говоришь по-украински? Загальний топ-то дуже погано. Погано, что погано. Одесская область: Бессарабия. Там как бы из Марио, арцы, там все. села болгарские, румынские. Там люди, даже русские не знают. А ты болгарин? Румын. Нет. Нет. Я украинец, мать мать молдаванка там, украинец на молдаван. Я понял тебя. А я живу в городе Белгороде, российская федерация, но я украинец. А, -а, -а. прикольно. Ну, там воюют? На украинский язык я знаю. Там воюет сейчас, да? Ну, в самом Белгороде нет. Ну вот от меня до Харькова 80 километров, и на границе идут активные боевые действия. Ну что ж, капец. У нас же президент идиот в России. Ну, я бы сказал Гитлер. Он может не идиот, но Гитлер. Знаешь, когда человек говорит, что нет украинского народа, у меня возникает только одно желание. Как-то добраться до Кремля. И вот от всей души, со всей силы пожать ему шею. Не, у нас в Штатах все люди равны. У нас и гаитяне, и кубинцы, и порториканцы, и, и люди из Африки. А нет, как, мы может, бы... как мы можем быть равны с русскими, если нас не существует? Ты что? Ну да, это пропаганда. Это фашизм. Это геноцид они делают. Они делали это в Чечне в 90-е, они делали в Абхазии, в Грузии, где только это не, в Приднестровье. Да, да, сейчас они делают это на моей родине и на твоей, судя по всему, родине. Конечно. И на твоей родине, что у нас да. с тобой родина. Куда ж ты ушел? Здравствуйте. Здравствуйте. А вы с какого города будете? Город-герой Белгород, а вы? Белгород? Да. А сосед я с Москвы. Ничего себе сосед. Ну в, в планетарных масштабах, может и сосед, конечно. А я, я живу в, на границе с Украиной. Далеко? Сколько? 200-300. Да я просто с, сам с Нижневартовска. Для меня. А. 2200. 2800. Я просто в Москву приехал, к другу сейчас в Москве. Понятно. Ты родом? Так сосед, по сравнению ты, с ну согласен, согласен. Ты родом из Москвы, из Нижневартовска, извини. Да. Да? А там родился. А э, годиков тебе сколько? Тридцать. Ну, молодой еще, что ж седой-то такой-то? А, хотя понимаю, в Нижневартовске родился. Там да, прямо все рождаются седыми, я так думаю, да? ну не все. Те, кто правильно живут. А, так ты по понятиям у нас парень, да? Нет, нет, не дай бог, нет. А мне кажется, что ты где-то из э, Азербайджана родом, ну корни имеешь. Да, Да. да правильно угадали. С, да. с Кавказа, да? А как вам обращаться? Как вас по имени? Отчество? Степан Андреевич, а вас? Степан Андреевич, меня Хабиб. Хабиб, отлично, Хабиб, отлично. А скажи мне, а на своей исторической родине ты давно бывал в последний раз? На родине? Ну, я имею в виду не, не Нижневартовск, а Азербайджан. Баку. Ну, я не знаю, Баку. 8 уже. лет назад, Степан Андреевич, 8 лет назад. Давно, Хабиб, давно. Там многое изменилось с тех пор. Я знаю, Степан Андреевич. У меня просто запрет стоит на выезд из России. Что ж ты натворил-то, касатик? Это уже не по телефону, Степан Андреевич. Да, может, я помочь могу. Я, кстати, юристом в военкомате работаю в Белгороде. Благодарю. Могу посодействовать. У меня уже у меня уже все закончилось 8 января. Я вот так сейчас документы Меня еще на 5 лет лишили, прав. 264. <lage> а запрет за что? Запрет на выскарку. У меня суд... этот. Получается судимость, да. Меня судили по 264. На <sug -cu> <lenses> 2 еще. Не понял. Так ты к родителям съездить не можешь, да? Почему родители в в Летал? А, родители, родители в Россию. А ты гражданин России. А, азербайджанское гражданство у тебя есть? Нет, ну я же в России. А, а ты не, не, не было никогда, не хочешь азербайджанского гражданства? Зачем я вырос в России? Да, это моя родина, я ее люблю. Азербайджан или Россию? Так же как и Россию, так и Азербайджан я люблю. Да я просто вырос в России. Ну, это бывает. но у нас у нас. Да я ж не спорю, я ж не спорю, Хабиб. Я, я... Ну, конечно, конечно. А кстати говоря, есть хороший вариант. Хабиб, между прочим, тебе 30 лет. По специальности это кто? слесарь сантехник. Ну, это отлично. Рембат, Может... в Рембат могу тебя пристроить куда-нибудь. В Белгороде? Ну нет, не в Белгороде, за Ленточкой. Но в Белгороде контракт подпишем. А, вы меня туда зовете? 3 200, 3 миллиона 200 тысяч рублей. Ну, вроде как, ни копейки. Это за подпись контракт, да? Да. Это в течение двух недель после подписания. Да перестань, ты есть, ты разговариваешь с офицером, в конце концов, Хабиб. Я же не знал. Ну, потом покушаешь, ну, прекрати. А кто вы? А, звание? Я же сказал, подполковник. Товарищ подполковник, будет так обращаться, а Нет, Степан Андреевич, ну мы же с тобой не на службе. Так вы меня уже напугали, А да, что я тебя пугаю? Я тебя зову добровольно. Я же тебя не мобилизую. У меня испанский стыд. У меня тоже. У меня тоже Асиф Афендиев. Хоть я не азербайджанец, но мне за него стыдно. Честно. И втик. Еще и втик. Не звертай этого пана Асиф Афендиев. Он русский, он. Скільки таких українців, які там мешкають і стали русскими. Він теж став русским. А вас друзі, вас, друзі, прошу звертати увагу на реквізити підтримки е, Збройних сил. Тут на екрані QR-код на РЕП для ступи. Це для підрозділу горобця. Е, зараз я вам звіт коротенький, знов покажу, бо до нас е, е, глядачів. Кількість. Е, Велика. І я хочу, щоб всі побачили результати нашої роботи і повернусь до вас. Коротенькі, там менше двох хвилин. І доєднуйтесь до збору. Доєднуйтесь до збору, це важливо. Це головне, для чого ми працюємо. Підтримка вояків. А ось звіт. Ми, ми бійці маленького, але дуже дієвого підрозділу. Хочемо подякувати небайдужим за допомогу у придбанні автомобіля і для захисту особового складу репки. Хочу подякувати Павлу Кузнецову, Максиму Семенову, обидва Соєнних Штатів Америки, Олежке Дубінкіру, братику, особисто вітання з Німеччини. Міша Селізньов, Мішаня, дуже дякую. Пані Даля, наш братній Литовський народ, дякую за підтримку. Ларочка Савченко, тобі особиста подяка. Фонд допомоги хоробрим. Своим кумам Андрій і Ірочка. Ірочка, тобі дякую за смаколики. Андрюха, тобі за душу, яку вклав в машину. Пан Любомир, українець з Польщі. Оля Білочка Весела з Кам'янець-Подільського. Анечка Гін, тобі теж особисто вітання. Іван Лиськів зі Львова, Тіоска Колепенко, тобі теж дуже дякую. Толя Кажан, побратим 73-й, теж дуже дякую. Братику дуже дякую. З морського центру спецоперацій. Юра Хворостовський, батя, 25-ка, від нас вітання, дуже дякую. Спільноту каналу Басенка Україн. І особисто воєнком АБНР. Серюга, тобі величезна подяка. Дякую за дружбу. Пишаю, що в мене є такі друзі. Він же підполковник Степан Андрійович Бондаренко. В свою чергу зобов'язуємося і обіцяємо продовжувати нищити ворога. так, чтобы роги в один бік кратись, и в другой, потому что оккупанты должны повыздыхать. С Украиной в сердце и верой в победу. Слава Украине! Героям слава!